Ну что, всем привет из 90-х. Кто знает эту бутылочку, это 95% спирт. Ну, извините, пожалуйста, кто сейчас ностальгировал, но у нас стройка, и нам нельзя упустить момент, и надо все это обезжирить. Ну, другого варианта не было. Извиняйте, извиняйте. Но вот так вот по нужному предназначению этот спирт мы используем, поэтому по-другому никак.